Всем привет, дорогие друзья! В этом видео я расскажу и покажу, как мой брат со своей семьей выращивает зимние помидоры. Много просьб было от наших зрителей, и наконец-то очередь дошла и до этого видео. Итак, друзья, мы коснемся в этом видео вопроса, как выглядит рассада на момент высадки, как выращиваются затем помидоры после высадки. Немножко рассмотрим устройство зимней теплицы и коснемся отопления. Ну что, приступим. Рассада вот этих томатов была посеяна 9 января, и на данный момент этим растениям порядка 45 дней. Ну, конечно, зимняя рассада, точнее рассада, выращиваемая в зимнее время года, выглядит слегка похуже, чем рассада, выращиваемая в теплое время года. Но, тем не менее, на мой взгляд, рассада выглядит неплохо. Бутоны уже сформированы. 6, 7, 9 листочков на каждом растении. Достаточно крепкий стебель. Впрочем, я долго не буду останавливаться на том, как выращивалась эта рассада. У брата есть YouTube канал, который он ведет со своей семьей. Канал называется «Огород под пленкой». Ссылочку на его канал, где он рассказывает, как выращивал рассаду и много другого интересного, я оставлю внизу в описании под этим видео. Так что сами сможете перейти и посмотреть, о чем они рассказывают, как они это все выращивают более подробно. Единственное, на чем остановлю внимание, это на том, что горшок 0,5 литра, корневая система на данный момент выглядит вот так. То есть вполне развита, и объем горшка практически весь заполнен корнем. Но самое интересное — это способ выращивания. Многие огородники используют для зимнего выращивания подземное отопление, то есть прокладывают, закапывают трубы. Здесь же все устроено и проще, и, на мой взгляд, даже эффективнее, чем подземка. Подземка отапливает в большинстве своем не только растения, корневую систему, но также и почву под собою. А здесь все проще. Построены вот такие стеллажи, им уже более 10 лет. На этих стеллажах выращиваются растения. Все проверено неоднократно. Друзья, металлические стойки забиты, высота стоек 60 сантиметров. И на стойках вот такое устройство. Рама деревянная, и как бы здесь вот эта вот пленка. Видите, вот пленка. Из пленки как бы сделано такое корыто. И уже в это пленочное корыто насыпана почва. Почва состоит из песок, здесь перегной, торф. В общем, как составить почву с применением опилок, можете опять же посмотреть видео на канале брата, ссылочку оставил внизу специально для вас, друзья. Урожаи собираются с такой почвы весьма хорошие. Кстати, я не сказал, выращивать будут два гибрида Капанет и Деванет. Это среднерослые гибриды. В прошлом году я показывал на своем канале, как мы выращивали, какой урожай с этих гибридов получился. Ну, на мой взгляд, очень неплохие, достойные гибриды. И немножко об устройстве теплицы. Друзья, теплица, конечно же, должна быть теплой, и поэтому она укрыта в два слоя пленкой. Одна пленка, которая снаружи 150 микрон, внутренняя пленка 100 микрон. Достаточно толстая пленка, и между пленками главное воздушная подушка, которая препятствует потерям тепла. То же самое двойная пленка и на боковых поверхностях, на боках, на торце и на крыше. Со всех сторон у нас двойная пленка, такая теплица термос. Вот за счет того, что стеллажи, вот эти, точнее почва поднята над поверхностью земли, то снизу теплый воздух подогревает, и корневая система в зимнее время всегда находится в теплом состоянии. То есть растения эти не мерзнут. Но для того, чтобы была достаточной вентиляция воздуха, применяются вентиляторы. Вентиляторы, ну сейчас на время съемок мы выключили, друзья. Вот такие вот вентиляторы постоянно должны гонять воздух, чтобы он равномерно тепло распределялось по всей теплице. Схема посадки томатов около метра, ну 80, а может быть 90 сантиметров между рядами. Два ряда, видите, на стеллаже. Глубина почвы порядка 25 сантиметров на каждом стеллаже. Каждый год частично почва обновляется, повышается ее плодородие и фитосанитарная чистота. Между рядами 45-50 сантиметров. Поскольку вот в данном случае это среднерослый томат,
И выращиваться он будет на 2 стебля. Ну, возможно, мы, конечно, с вами вернемся попозже сюда, посмотреть, какой урожай будет, что делаться. Но более подробно, еще раз напомню, брат будет рассказывать на своем канале. Может, его сын или его жена будут рассказывать. Они регулярно выпускают видео. Вот такая схема посадки на этих стеллажах. И давайте перейдем теперь непосредственно к отоплению. Это то, что интересует многих огородников. Да, кстати, чуть не забыл, друзья, над нашей головой много шпалерных проволок, на которые и будет привязываться затем каждое растение томата. То есть все это будет подвязываться, естественно. Отопление производится дровами. Дрова имеют длину 0,6-0,8 метра. Дровяняки вот такие. И большая царь-печка. Обычная труба, затем варена дверка. И смотрите, приварена к этой трубе большого диаметра. Ну, давайте померяем диаметр. Раз, два, три, ну, около 80 сантиметров диаметр этой трубы. И приварена к ней еще вот такая горизонтальная часть, для того, чтобы можно было сюда запихивать как можно длиннее поленья. Чем длиннее полено будет или поленья, тем дольше, понятное дело, эта печка будет гореть самостоятельно, без нашего участия. 250 миллиметровая труба лежак. И вытяжная труба тоже 250 миллиметровая. Ну, там можно использовать, в принципе, 125 миллиметровую. Тоже хороший эффект по вытяжке. Кстати, вот немножко огурцов, но это ранние огурцы. Ну, тоже таким способом выращивать огурцы можно и выращивали не один год. Единственное, что в этом году почему помидоры, потому что это экономически выгоднее по итогам прошлого года. В прошлом году у нас ранний огурец стоил очень небольшие деньги. Поэтому и было принято решение в этом году выращивать сугубо вот на ранний срок помидоры. Ну давайте заглянем в еще одно отделение, друзья. Здесь тоже будет высаживаться рассада сегодня, если успеем. Заготовлены дрова, там печка располагается и стеллажи. В общем, выращивание производится достаточно масштабно. Есть и соседние теплицы, там уже растет для них рассада огурцов, которые будут выращиваться немножко попозже. В общем, дело идет, дело кипит, не останавливаясь ни на один день. А на этом я свое видео закончу. Спасибо всем за внимание. Надеюсь, для вас оно было полезно. Всем пока!